Здравствуйте и процветайте, искатели истины, потоки мистики. Сегодня мы с вами подробно рассмотрим одну из карт моей авторской колоды, которая перед вами. Описание к этой колоде лежит под каждым видео. Переходите, ознакомьтесь. Там есть ссылка на плейлист с описаниями всех карт по сферам. И там есть мои личные контакты. Пожалуйста, можете как-то себя проявлять. А мы рассмотрим карту «Костер». Не забывайте ставить, пожалуйста, лайки, писать комментарии, каким-либо образом активничать на канале, если вам, конечно, нравится то, что я делаю. Итак, это одна из самых энергетически мощных карт. Если на нее посмотреть, а уж тем более подержать ее, приблизить к ней руки, то прямо чувствуется, как она буквально пульсирует жаром. В центре композиции женщина у огня. Она спокойна, она греет руки. Но посмотрите, что происходит за ее спиной. Там холодные, безликие тени с вилами и факелами. Это карта манифест того, что происходит в вашей душе сейчас. Вот прямо сейчас ваши чувства обнажены до предела. Если она выпала как карта дня, то это, конечно же, про то, что в вашей личной жизни наступило время большого огня. И этот огонь может как согреть, так и превратить все в пепел. Эта карта говорит про очищение через боль. В сфере эмоций костер – это состояние на грани. Это не про тихие прогулки под луной. Это про момент, когда старые обиды, страхи и прошлые привязанности начинают буквально подгорать. Часто мы боимся этого состояния, принимаем его за кризис, но на самом деле это священное действие, это священное очищение. Огонь сжигает только то. Так, у меня тут застыли кусочки воска. Огонь сжигает только то, что уже мертво, что уже превратилось в сухую солому. Да, это может быть больно, но посмотрите на героиню. Она не бежит от огня, она принимает его тепло. Она знает, что после этого пожара внутри останется только чистое золото ее истинных чувств. Конечно же, эта карта говорит о социальном давлении. Вот эта вот толпа с вилами – это самый острый момент карты. Это вот эти вот тени на заднем плане. В контексте отношений это часто означает внешнее осуждение. Бывает так, что нашли свою любовь, свой костер, но мир вокруг, друзья, родственники, общество стоит с вилами наготове. Вас могут назвать белой вороной, вашу связь могут считать неправильной или опасной. Карта ставит перед вами жесткий выбор: обернуться на эти тени, испугаться или подождать и продолжить поддерживать свой огонь. Помните, тени кажутся огромными только потому, что за вашей спиной яркий свет. Нет, вернее, не так. Тени кажутся огромными только тогда, когда свет очень яркий, когда он очень сильный, очень большой. Не давайте тем, кто стоит в холоде, в темноте, решать, насколько ценно ваше тепло. Конечно, эта карта предупреждает о риске выгорания. У любого огня есть коварство. Возможно, эмоциональное самосожжение. Когда мы отдаем все ради другого, когда мы превращаем свою жизнь в жертвенный костер, мы рискуем остаться на пепелище. Если в ваших чувствах сейчас преобладают деструктивная ревность, ярость или желание во что бы то ни стало доказать свою правоту или отомстить, остановитесь. Дрова в этом костре – это ваш ресурс. Не бросайте в огонь все сразу. Карта учит нас мудрости. Огонь должен светить, но не уничтожать. Отойдите на шаг, если чувствуете, что пламя начинает обжигать вам лицо и тело.
Главный урок этой карты прост, но глубок. Научитесь греться у собственного костра. Если вы сейчас одиноки или чувствуете холод в отношениях, не ищите того, кто придет и зажжет пламя за вас. Станьте сами этим источником света. Когда женщина на карте обретает внутреннюю устойчивость, тени с вилами превращаются просто в декорацию. Ваши чувства– это ваша сила. Берегите свой костер, подбрасывайте в него только добрые мысли и не позволяйте чужому шепоту потушить ваше пламя. Для тех, кто в паре, пришло время сорвать маски. Если между вами есть недосказанность, она вспыхивает сама собой. Не бойтесь этого пожара. Иногда нужно разрушить старые формы, чтобы построить на их месте что-то по-настоящему живое. Главное, не давать толпе снаружи диктовать, как вам греться у своего костра. Вам понравилась эта карта? Тогда ставьте лайк в знак согласия с подсказкой Вселенной, а также для соблюдения правил энергообмена. Подписывайтесь, чтобы мы виделись чаще. Нажимайте колокольчик, чтобы каждый день слышать подсказки судьбы. И переходите в комментарии. Расскажите, какой отклик у вас вызвал этот образ. А также ставьте лайки, если вы готовы сжечь старые обиды. И ответьте в комментариях, чувствуете ли вы давление окружающих в своих отношениях. И помните, огонь очищает, но может испепелить. И выбор за вами. До встречи!